Канкурироворачена на часі гостевой майданчик ранковой кави. и я с приверженностью представляю спину Александра Васильовича, начальника відділу державної служби охорони при управлении министерства внутренних справ Украины в Кировоградской области полковника милиции. Доброго вам ранку. Давай. Доброго утра Кировоград. Доброе утро, уважаемый творческий коллектив. Ну тема беседы сегодняшняя это юбилей, не юбилей, а 61 -го годовщина. Святкова, да, да государственная да, служба да. охраны, поэтому в первую очередь хочу вручить вашему коллективу творческому с учетом названия утренняя кава да. оно вам пригодится сегодня, большое, да, сигнал. пожалуйста. Сигнализацию? Нет, нет, это только кофе. Спасибо, Спасибо, Дякуємо, Олександр Васильович, дійсно, 61 рік службі знаємо, що, скажімо, це робота не проста однозначно. Да? Робота відповідальна робота, яка забезпечує мешканцям нашого міста комфорт, безпеку знову ж таки. Вам вірять, вам довіряють. До вас дуже багато людей звертається, як і в приватному порядку, так, так у вас є і низка обов'язків, які ви виконуєте і перед нашою державою. Якщо можна, давайте просто нагадаємо телеглядачам про те, чим займається служба, в цілому, скажімо так, да? і про ті можливості, які має. Каждый из наших телеглядачей с тем, чтобы, например, обеспечить ну, свою властную целью и так далее. Ну, вы абсолютно правильно сформулировали э, функции э, охраны. Само слово охрана говорит об охране. Но э, охрана многогранна. Да? Есть у нас способы технической охраны, это сигнализация, которая устанавливается на объектах и квартирах. Угу. Есть физическая охрана, это э, сотрудники милиции или сотрудники цивильной охраны, которые выставляются на объекты и охраняют угу. физически, то есть находятся на объектах постоянно. Это видеонаблюдение наблюдение охраны, которые устанавливаются на больших объектах, и мы можем наблюдать, что происходит на объектах. Uh -huh. Это инкассация денежных средств. То есть служба абсолютно многогранная, и она направлена на uh -huh. сохранение имущества как граждан Украины, ну и, соответственно, граждан.

физические возможности, да, психологические, отбор психологический, это полоса препятствий. И мы уже определяем, насколько человек готов в экстремальных ситуациях служить, ну, проходить службу в нашей, в нашей организации. Это только человеки, я э, нет, женки так Нет, есть и проходят. женки, да, есть и женщины, которые тоже можно привлекать к охранным функциям. Это и э, женщины-телохранители, которые, да, вас... которые могут заниматься значит, э, охраной Ой. детей. Да, если муж Ой. не доверяет телохранителю мужчине, а доверяет телохранителю женщине, uh -huh. значит, пожалуйста, обращайтесь, и мы готовы предоставить Я миссию ваша миссию. коллега. Практично, <laughs> я вот охраняю Алексея практически еще ранко. <laughs> а детей, Александр Васильевич? Ну, действительно, служба серьезная и, ну, очень востребованная. Сейчас не, не, не потому, что я например что у нас много краж совершается, потому что, ну, это нормальная мировая тенденция, что в Европе, в Америке, ну в практически в каждом доме стоит не только пожарная сигнализация, да, но и, и охранная охрана. система. Это, ну, я считаю, что прежде всего, ну, да, ну, наверное, ну, как вот технические системы свет-газ у нас дома uh -huh. есть, да, проведен, точно так же должна быть система охраны. Алексей, вы правы. И вот я так подвел телевизор перед нашим эфиром, когда я выступаю, значит, была речь об экономии. Uh -huh. да? Но экономия не только касается экономии денежных средств, uh -huh. да, но охрана, это вложение денег, понятно, uh -huh. но она себя оправдывает. Потому uh -huh. что, когда случается, как бы, страховой случай, да, uh -huh. когда происходит Ы, кражи там или еще что-то поэтому это э, получается для э, собственника гораздо дороже чем установить сигнализацию Дорогие, а, че, да, это <клод> дорого, <клод> не, <клод> да так, поэтому это те же цены нет это не очень дорого по тем возможным потерям которые могли бы произойти Угу, При отсутствии сигнализации. Спокойствие дороже. Верно? Да, спокойствие <с дороже. Поэтому мне бы хотелось акцентировать внимание на квартирные кражи, которая это бич на сегодняшний день не только в нашей области, но и по всей Украине. Значит, преступники не спят, они готовятся к этим преступлениям. Не просто на хапок приходят и любую квартиру заходят. Значит, тенденция такая: они наблюдают за квартирой, какие окна установлены, какие двери, какие замки, на чем передвигается семья. В мониторе, да. И потом уже идут на э, преступление. Понятно, что профилактика этих преступлений может быть многогранна. То есть это и качественные двери, и качественные замки, допустим, собака э, в квартире, Значит, видеонаблюдение в подъездах, если на это идет, uh -huh. идут жильцы. Но самым действенным да, способом предотвратить, это не потому, что я хвалю свою службу, да, uh -huh. это сигнализация. Тем более сигнализация и это, <как> этим видом деятельности занимается не только государственная служба охраны, но и наши коллеги. Uh -huh. Uh -huh. Это, это, это вы, не их, государственные охранные структуры, которые тоже могут этим заниматься и э, профилактировать mm -hmm. э, такой вид преступления. Ну, после сигнала, например, лет, за какой период, за какой промежуток часа приедет наряд 5-7 где-то, да? Да, ну, у, у нас было. норматив до 5 минут. Вот, да? Значит, если брать по Кировограду, у нас работает 4 группы задержания mm -hmm. в суточном режиме, и эти группы задержания расположены таким образом, чтобы до каждой в своей зоне обслуживания, до каждой точки, там, где э, мы охраняем объект, mm -hmm. да, добраться э, до 5 минут. Значит, ну, мы понимаем прекрасно, что это не вертолет. Да? Бывают форс-мажоры. Мы знаем наши дороги, да, мы знаем ну, наши пробки, которые. Даже заторы да, к, сожалению, уже, к сожалению, появляются в поражате. Поэтому мы стараемся как можно быстрее и качественнее прибыть на обид для того, чтобы локализировать события, которые может происходить. Ну, вот за последний период, чьи были уже ну, такие выпадки, скажем так, да, буквально за последний месяц было три случая попытки проникновения на квартиры, еще? именно на квартиры. Квартиры. К сожалению, мы не задержали преступников. Опять же, по той причине, что когда сработает сигнализация, и преступники не работают по одному. Да? Угу. Когда они готовятся, один человек, допустим, идет в квартиру, а второй как бы на шухере. Наше детство мы вспоминаем. Да? Да. И когда он видит, подъезжает автомобиль, то есть уже да. идет передача да. сообщений, и они уходят. Но э, жильцы, э, наши э, контрагенты, наши... Э, Коллеги, которые мы охраняем, они довольны тем, что с квартир ничего не. Ушло. Да. То ну, есть профилактика бы произошла, работа, это уже да. результат, понимаете? Поэтому. Майно. Майно вот, да. Все. Да. сейчас у меня такой вопрос. Вот, например, ну э, у меня есть сигнализация и в доме моих родителей у меня в квартире ну уже очень давно и э, вот у меня такой вопрос. Касательно квартиры, мне, например, понятно У меня там определенные датчики на движении стоят И все, да, да, да вот да, такой да. вопрос именно профессиональный Касательно э, Вот дома, например, может быть Стоит нашим жителям не только На прогнетомении установить э, Определенные средства, но и, например, какую-то шуму, чтобы вот человек заходит уже на территорию Нашего чтобы его участка шуму, ты новости, да, да, то есть какая-то звуковая сигнализация да, Первый барьер, потому что мы подходим К этому очень, понимаете, очень серьезно Поэтому мы, О, под, молния, все мы Подвязываем, Алексей, вы ориентируетесь абсолютно качественно я готов принять вас на работу Фактически. уже к себе не знаю мы привязываем имеющуюся сигнализацию объектовую то угу. есть это датчики движения угу. датчики на открытие так называемую ревуну угу. вот это, это народное класс. народное слово да, да при попытке открытия двери да или если проник на объект ревун само название говорит ревет да и преступник уже как бы психологически готов уйти ничего не взять и потому что ты песни знаешь, Бритни Спирс. Я тебе Женщин, скажу, ты, ты, ты так на уже самом деле, Люди, которые пользуются сигнализацией, ну, они как бы не боятся. Они делают это просто, ну как бы для своего такого успокоения. Не я можно. хочу тебе сказать, что, э, ну, может, я, конечно, не особо в преступном мире разбираюсь, но, может быть, вы подтвердите, Александр Васильевич, что э, знаючи, что есть сигнализация, это уже не, з не это зная, уже какая. Это психологический фактор Согласитесь, для того, чтобы да? подумать, прежде Однозначно. чем идти да. на этот объект. Да. Поэтому не зря мы э, на все объекты, которые угу. у нас охраняются, Налитка. у нас есть этикетка, объект угу. предухорон, угу. мы можем этикетки, обклеить весь дом да, или всю квартиру. И преступник, опять же, возвращаясь к теме подготовки к преступлению, да, значит, они осматривают все моменты. Вот над дверями мы ставим контрольные лампочки. Это, в принципе, работа для властника, квартиры, хозяина. да, Он видит, когда лампочка там или загорается, или мигает, объект под охраной. А преступник это тоже смотрит. И я думаю, что они думают перед тем, как на эту лампочку идти, стоит ли. Этим за него в курсе дела. Если злочинец даже плохо видит, он понимает, э, э, не важно. с тем, что ну, люди не все бдительны, для того, чтобы э, все-таки людей обезопасить, существует такая определенная социальная акция. Так, Квартира, Квартира під під да. Расскажите нам, пожалуйста, что Вы это такое всем нашим зрителям. Значит, акцию это э, Министерство внутренних дел вместе так. с департаментом mm -hmm. Государственной службы охраны с учетом профилактики mm -hmm. краш, которые есть. Mm -hmm. Значит, суть акции следующая. Э, клиент mm -hmm. покупает материалы, да? А сотрудники государственной службы охраны в mm -hmm. масштабах всей Украины mm -hmm. устанавливают эту сигнализацию или за одну гривну, mm -hmm. была такая акция, активно, да, дворец, акция, да, да, mm -hmm. или за, ну, тоже это тенденция такая, за 50% стоимости от работы. Aha. Да, я хочу просто подчеркнуть, что мы художественная организация, и у нас нет финансирования бюджетного. Mm -hmm. То есть ни бензин, ни одежда, ни оружие, ни патроны, ни спецсредства, все это ну, организация в системе Министерство других дел закупает самостоятельно. Uh -huh. Поэтому наши услуги платные. Uh -huh. Но цены по квартирам абсолютно демократичны по отношению к охране, допустим, объектов. Потому uh -huh. что если объект мы ориентируем, ну я имею в виду офис, uh -huh. там, допустим, банк, мы ориентируем там, 80 гривна за один час uh -huh. охраны, да, мы берем. А уже охраны. клиент уже выбирает. Угу. То квартиры мы храним 50-65 гривен в месяц. Да. То есть это не очень такая, я думаю, сумма большая для того, чтобы понимать, да. ты уехал спухи, в отпуск, да, ты больше. ушел на работу, ты уехал в командировку, но человек понимает, что квартира под охраной. Хотя да. акция еще да. и можно звонить. Она нет, она ежегодно. А ну, э, было два раза в год. Я не знаю, как будет у нас в 2014 году. Она, как правило, происходит май, середина мая-июнь, ну, то есть перед отпуском, перед да, с... и перед... Э, Рождественский праздники. А, то, то есть скоро уже будет, может да? быть такое случится, что если акция будет утверждена министерством, акция э квартиры педохороны будет и перед Новым годом. О, Поэтому... Прекрасно, мы сказали, все варианты завещанки. Если что, мы как бы будем Мы сообщаем объектив... везде, и фуршеты, и АТБ. И до У нас информация идет все время. Так, це зрозуміло. Ну наостанок ще одне таке питання. Можливо, скажімо, цим не займається служба, але маю запитати. Дивіться, дуже багато городян мають дачі да, за містом. Це дачні селища невеличкі і так далі. І знаємо знову ж таки за інформацією з міліції, що дуже часто, от якраз в той період, коли дачами менше користуються, да, там відбуваються також якісь крадіжки, там певні моменти вандалізму і так далі. Чи можливо, наприклад, звернутися і поставити да. можна до нас, нам? Ну угу. жаль, тільки в половинному… режиме, mm -hmm. скажем так, мы можем оборудовать дачу. Да, угу. Взять ее под охрану, угу. под наблюдение угу. под сигнализацию, видеть у себя ее на пульте да, и э, сообщать о сработке сигнализации хозяину. Э, хозяину. Угу. И, и параллельно хозяину будет идти сообщение о том, что попытка, допустим, да? проникновения угу. на дачу. Угу. Но э, Мы работаем только в масштабах окружной кербородской дороги. Все Почему? Потому что ну, основная масса находится внутри. Угу. Да, и если наряд будет отвлекаться на дачу, мы можем проспать угу. или прохлопать. И какие варианты, э, э, какие да, вот эти, ну не проспать, а прохлопать этот момент, который. Которий за територією нашого. Ну, принаймні, власник буде знати про те, що відбувається, і вже організує гурт. Родинь родичі поїде з вилами на місце події. Мало того, ми ще працюємо в системі дислокації і в зонах, там, де точка відстоя, ми. В системі МВД, в системі блоку общественной безопасности. тому робота по охране общественного порядку це одна із основних моментів, в які входять в наши функции. Поэтому ми не тільки займаємося ограною, але ще і порядком в нашому місті, ну і там, де ми є. Це прекрасно. 61 рік служби довів, скажімо так, на власні очі ми бачимо вашу роботу. Довів те, що у вас є за плечима досвід, є всі знання, вміння для того, щоб ми почували себе як і раніше в да, бе безпеці. і і були в вас впевнені. Дякуємо да. вам за це. Дякуємо Спасибо всім вам. вашим Спасибо працівникам приглашення. Ми Ви величимо лаці. Да, Дякуємо. До сьогодні. До побачення. Ну що ж, да. міліція і служба охорони пішли нас охороняти і далі дуже швидко, ритмічно, скажімо так, по-мужські. Да. А ми двигаємося далі са в кустам друзі. Да.